показывать лицо. А все внутри, Лера, все внутри, только глаза. Лицо никакое. Лицо ничего не выражает, только глаза. Старайтесь спрятать, да? Это наш тайный сговор. Как бы сказать, со мной ничего не происходит, все только внутри. Спасибо. Пожалуйста, помните, что да? Мы чего-то ждем, чего-то, кого-то ждем, но у нас вот это. Лера, прячьте, очень показывайте. Заряжайтесь друг от друга, подпитывайтесь, да? Я прошу тишины. Все, разговор закончился. Можно стоять, ходить, лежать, сидеть, все что угодно. Все вокруг вызывает именно вот то, что я вам сказал. Да? Все и все. И это усиливается. Если вам понятно, выходите и старайтесь ничем что-то и противопоставить. А если я правильно понимаю? Это не важно. Вот такие как бы предлагаемые обстоятельства. Я жду тут кого-то. Я кого-то жду. Стою, хожу, может быть, сяду, может, встала, а потом могу просто сесть. Сесть и до конца просидеть весь этюд. Но я в группе объединена, да, я не одна, я в группе объединена вот этим настроением.